Сегодня 17 января, Новороссийск. Мама купается в море. Шторм, ветер, но ей нипочем. Меня сейчас снесет. Но она говорит, что вчера был шторм еще сильнее. Вчера, правда, не купалась, вот, а сегодня решилась. Море грязное, но не такое, как в Геленджике было. Новороссийске ветра нету. Так будет до конца зимы. Февраль, март.